Кашель – это импульс нашего тела, вызванный необходимостью очистить горло и дыхательные пути. Однако, когда кашель является стойким, это может быть вызвано какой-то болезнью или расстройством. Когда кашель является острым или хроническим, это может быть вызвано различными респираторными и легочными болезнями, такими как астма и бронхит. Иногда избыток кашля вызывает усталость и раздражение. Существует много природных средств для его успокоения и даже предотвращения. Такие болезни, как бронхиальная астма, бронхит, аллергия, курение сигарет вызывают кашель. Мы предлагаем вам домашнее средство, которое поможет бороться с кашлем. Вам понадобится половина луковицы, красного или фиолетового лука, половина килограмма коричневого сахара, 2 средних лимона, половина литра минеральной или фильтрованной воды, 7 столовых ложек натурального меда. Как приготовить? Нагрейте сахар на среднем огне в большой сковороде, пока он не станет золотистым. Постоянно помешиваем. Лук нужно нарезать ломтиками, положить его в кастрюлю, проварить около 2 минут и добавить растопленный сахар. Добавить воду и кипятить до тех пор, пока вода не уменьшится до 1/3 от изначального объема. Снимите с огня. Когда остынет, добавьте сок лимонов вместе с натуральным медом и очень хорошо перемешайте. Очень важно дать ему настояться в течение дня, а затем перелить в стеклянную посуду с крышкой и убрать в холодильник, чтобы сохранить его как можно дольше. Помните, что этот сироп без искусственных консервантов, поэтому его нужно хранить более тщательно. Преимущества этого средства заключаются в его основном продукте – фиолетовом луке, поскольку он обеспечивает организм витамином С, калием, кальцием, цинком, фосфором, антиоксидантами, антоцианинами и кверцетином, которые приносят много пользы для нашего здоровья в целом. Чтобы начать использовать это домашнее средство и бороться с кашлем, важно, чтобы вы потребляли 2 столовые ложки в день. Одну перед каждым приемом пищи, а другую, когда вы закончите трапезу. Это средство может быть использовано до тех пор, пока вы не почувствуете улучшения. Это натуральное лекарство можно принимать даже детям, только чтобы порции были меньше. Им достаточно 1 чайной ложки до и после приема пищи. Берегите себя и будьте здоровы. Благодарю вас за внимание. Пишите комментарии, ставьте оценки, подписывайтесь на канал.